Алло. Сергей Валентинович, здравствуйте. Да, Это вас Днепропетровские журналисты беспокоят. Скажите, пожалуйста, а как далеко вы едете? Нам уже сказали, мы уже в принципе, почти приехали, но нам сказали подъехать к 12 часам. Да, да вот именно. Мы, может быть, встретим вас чуть-чуть раньше, запишем пока, чтобы вы потом время не теряли. А куда именно вы будете подъезжать? Дело в том, что нам сказали раньше 12 не приезжать. Позвонили начальству, сказали. Мы остановились возле этого, возле этого заправки. Скажите, действительно ли уже приехавшие паралимпийцы там где-то ждут на заправке уже давно, потому что им сказали приехать в 12? Я знаю, что они выехали рано утром, там около 5 или 6, поэтому не могу такое прокомментировать. Мы вот просто ожидаем. Их сами приехали с пресс-конференции, которая была в 11. що встигли до вашого проїзду, вітальні листи, оздоровлення, інші. Нагороды за нами. Мы готовы. <реш> Камиль Юрьевич, вы что-то говорите? Она а мне надо подход делаем. Хорошо. Прикосница. <реш> Куда смотреть? Везде. Наша сборная заработала 117 медалей и заняла третье место. В общем, зачете, опередив такие элитные команды, как США, Франция, Англия, нет, Испания, Словения. Это новостное. Ну, основном нам была поставлена задача выиграть у И мы выиграли. Вот. Плавание – это наш вид спорта. 25 золотых, 24 серебряных, 25 зо... э, бронзовых медалей. Мои подопечные Анна Стеценко выиграла три золотых медали, одна серебряная. И Дима Ванзенко – бронзовый призер паралимпийских игр. Это очень сложные соревнования. Они не сравнимы с соревнованиями других рангов. На этих соревнованиях разыгрываются крупные суммы денег призов. Это как соревнование, как большой тотализатор. Вот поэтому напряжение сумасшедшее, борьба сумасшедшая, подсёгивается материально. Очень сложные соревнования, очень. Эмоции эти не передать. Это надо быть там, надо это чувствовать. Это как бы я сейчас не рассказывал, с таким приемом теплым, все хорошо, надо быть там, надо это ощутить. Как вы думаете, такой это достаточно грандиозный успех нашей страны, за счет чего он получился? Ну, за счет самоотдачи, за счет, наверное, наших воинов АТО, они нам показали вот это вот стремление к победе только за счет, наверное, них. Ну и Украина должна всегда жить, и Украина переможет. А вы готовы давать тренинг национальности? спирт? <laughs> no comments. В <laughs> небо.